Мне все очень понравилось. Я здесь первый раз. Ну, что могу сказать? Если бы я был до, можно было что-то. Ну, выглядит шикарно, на самом деле. Мне нравится очень. Здесь уже я второй сезон работаю. Мне нравится здесь работать. И хорошая погода. Горный воздух, главное. И здоровье хорошо влияет. Мне нравится здесь. С удовольствием работаем здесь. Я была 10 лет тому назад, когда здесь домики были маленькие. И один верблюд, где можно было фотографироваться. Это я все помню. Я когда приехала в сентябре, спустя 10 лет, конечно, это шедевр. Спасибо, что создали такую красоту для отдыха, для показательного, что Россия может и больше. Я считаю, лучше что? Только чтобы больше людей было, смотрели, наслаждались этой красотой, рассказывали всем. Здесь ничего не было. Здесь речка текла, горы, все перепостроили. Хочу, чтобы он развивался дальше, чтобы все наши отдыхающие и гости нашего курорта были довольны, уезжали отсюда с большим удовольствием. Мы только приехали на Красную Поляну, а город нам очень понравился. Прекрасен. Вчера только оттуда. Хочется приезжать еще и еще. Хочется пожелать всем жителям солнечного настроения, позитива, улыбок. Красная Поляна вообще замечательное место, где всегда приезжаешь, как маленький рай. Что так оставалось, расцветало все, развивалось. Мы всех поздравляем с этим прекраснейшим днем. Желаем всем всего самого лучшего. Самое главное – любить свой город, любить свою Красную Поляну, так как полюбили ее мы.